Настя, может, кхм-кхм? Паш, ты нормальный? Я просто меряю одежду. У тебя в голове такое творится. Ну так что? Нет, конечно, тут же люди вокруг. Настя, а может тут кхм-кхм? Ты совсем идиот? Тебе реально хватает ума мне такое предложить? Еще и по туалетам не шоркалась. Фу. Настя. Нет. Ну, может, за кустики забежим? Там вообще никто не ходит никогда. Чтобы меня клещ за жопу укусил, а потом нас в ментовку забрали? Забудь. Настя, а может, в машине? Тебе вообще не стыдно такое предлагать? Во-первых, вдруг кто-то с улицы увидит, а во-вторых, тут неудобно. Мне что, тут на шпагате сесть? Сорян, что ты не подумал? Давай прямо в лифте. Паш, ты издеваешься? В лифте? Серьезно? Тут камеры, и нам ехать на второй этаж. Так я успею. Пиздец, нет! Ну а сейчас, может, уже... Паш, ты что совсем? Мы же у родителей в гостях, они в соседней комнате. Все, я в душ пошла. В душе без меня? Паша! Да, прости, я сегодня перегибаю палку.